Supersonic. Всем привет, друзья! Вы на канале Панда 33. Сегодня в этом видео мы снимаем Почини Почи, мой транспорт. Мой автомобиль. Ой, ману, мы выключили музыку. Бо мы заметили на своих монтировках, что она вам... Мешала. Э -э Ми будемо продовжувати. Завтра час чол магазина. Ба! Да. чоу. ми встановились на... Е, на... На... Тому... Е, задання... Е, установити вихлопні... вихлопні магістралі. Е, вихлопні труби, по суті, а не магістралі. Магістралі. Там так задання написано. О! Так, Приваримо. <coughs> так, встановіться, за Ага. Я зрозумів. що. А А, ні, не це. Мст. мост Во. Приварюємо його. Так, четверта. Встановіть У нас зоні. Ага. Ароматизатори. Насадки вихлопної труби. А, насадки. Установите насадки, остатки трубы. Слышь. Насадки выхлопной трубы вот. Ну, Нам нужно найти насадки в... для выхлопной. А, насадки для выхлопной трубы у нас нема. Смотреть, я посмотрю, что там за насадки. Ого, какие досадки, соковитые курячий стрипсы. Ну, друзья, мы пока что на паузу поставим. Так, понятно, где это устанавливается. Мы разобрались. Я думал, все фары, честно. Ну вот, привариваем. Следующее, установите подвеску. Ну все, уже. Я... Вес, да, и колебель дырку. опору двигателя. Колебель вообще. -то. Колебель. Да. Что ее Тыкай сюда. Да-да-да. Так установить Че? Так утилизировать автомобиль. Понятно, какой автомобиль утилизировать. Пошли его утилизировать. Как я буду челевизировать, мне даже интересно. Жалко, он ходил, что точку. Как тебя утилизировать? Нам нужно найти зажигание. Ага, понятно. Зажигалку. Более легкий. Все. Фотография. Фотография. Вот это надо зафоткать. Идеально. Ну, я строю это. Так. Подготовьте грузовик. Он не будет долго говорить. Подготовьте грузовик, целовой автомобильный мобильный стоянки. А какой грузовик? Вот этот что ли? А, а, о, я понял какой грузовик. Я понял какой грузовик. А где? Вом, стой! <свёк> так, идите на крышу. Зачем на крышу? А, так, что же это было? Однако с способом... Короче, мне лень читать. <свёк> Ты прочитай. Да иди на крышу ты, ё... Да yeah, я yeah. <coughs> Сюда. Mm -hmm. Что ж было один из способов заставить машину исчезнуть? Может лучше назвать «Сожги мою машину»? Мы отлично начали работу над автомобилем для света. Еще многое предстоит сделать. Mm -hmm. Нам еще предстоит поработать над бы доделать двигатель. Не забудьте интерьер, нам нужно будет зайти здесь. Потрясающие детали. Да придется одоложить еще несколько машин, если мы хотим найти все необходимые детали. Ну можно найти в переулке, в которой мы врываемся. Еще здесь эти ребята, они выиграли нас в гонке, пришло время вести счеты. Гараже Варс. На, но нам нужно поторопиться. Наша жизнь зависит от этого. Я рассчитываю на вас. Кто? Соковинка рассчитывает на нас. А, да, я нашел, я есть на слово быть ее картошку. Конечно, хорош. О, классно. <гъех> лом! А да, то это лом нашел. В окне. Я его за окна украл. А, в окне его реально. Спустите по пожарной лестнице. А, пожарная лестница, я уже знаю, давно. Спускаемся. Так. Откры... Отключить 1. Яку камеру один. Я камеру один я напомню. О, Опа, тут я пары нашел. Идеально. Окно я могу. Не, я не могу у меня камера. Я могу лазить. И камера. Мне надо наверх. Отключить камеру О, Оооо, совершенно новая пара задних фар. Хороший вейб. А, так, а где мне найти камеру один? <связано> Нам назад надо. Отключите камеру один. Зато я пару задних фар нашел Так, я на самый не Апа! Это камера где она находится мне еще интересно так тут все уже интересненько Что к новым что то лосы паки паки а вижу камеру а где он вот а вот лом для этого нам поможет о лом лом возьмем, возьмем сразу в руки Ускоримся по пожарной лестнице и отключим камеру. Это Отключите камеру. Я не мне сам Два. А где камера два? Камера два. Я думаю, что это она. Это, это не камера два. У нас есть собственный грузовик. Это идеально. А я могу назад. Я не могу назад вернуться. Почему? Иди туда вдох. Камера 2. Камера 2, да что вы должны... Друзья, быть. мы сейчас посмотрим, где камера 2. Да. Походится. А пока что на паузу. А так, друзья, мы говорим. Могила. Украдите все полезные детали. Так. Ми воровчика, ми, ми, воровчика. ми. Нет. Нет, Я зеркал. Мне нужно как-то ее еще завести. Okay. Как мне забрать? Дверь закрыта. Я сделал. Украдите все полезные а детали. Я завел... Я завел тачку, короче. А как мне? Что мне, у... мне украсть? Руль? Руль украсть. Руль мне нужен. Руль украсть. Что мне надо? Опа, фары. Нормально. Витя, а какие ты провод взял? Дверь. Вот это... И вот этот. Ну, давай. Я не знаю, как я... Давай. Вот этот. И вот этот. Ну, короче, вот. Я ехал. В смысле, поехали. Нам надо. Украдите все. Так, нам детали треба дойти. Ну, я детали пару нашел. Я только зеркала да, в решетке кает. Я зеркала, да ты их нашел. Вот э -э, зеркала на коробке. Так колу я. мусорки. На коробке, коло мусорки. Коло у и бусорки. Ой, мус. А, вот. Я уже нашел болезни зале. Я все. Я нашел уже. Знаешь? Да. боже мой, я бы тебе подказал до де полезней детали. Да, покажи. Давай. Вот тут деталь будет. Тебе сейчас надо будет пойти за машину. Вот тут будут вот И вот тут будут,

Так, друзья. потрясающе, чтобы завести такую машину, нужен навык, нас даже никто не видел. Вскоре ну конечно не видел, мы шкабери сломали. Вскоре после этого у нас есть гоночные детали, которые помогут сделать нашу машину потрясающей. А теперь снимите эти досады, чтобы мы могли поставить нашу машину. Да, я уволена. Так. Вычеркнуть... Угон! А, вычеркнуть угон с паршюна, да. Вычеркнуть... Угонную машину, да? Да, как всегда, в принципе. В прошлой серии мы узнали, что у нас в контейнере есть уроненные тачки, и мы их должны вычеркнуть. А, я даже ультрафиолет не выключу. Так, бармон нам тут нужно штуку. Красочка, бадочка, краски. Так, поднимите машину вверх. А какую именную машину? Я знаю какую. Наш? А, наша уже ж там стоит. Нам треба поднять одну машину. Так, Наша там машина стоит же. Завтра бы поднять. пойти... Потялка, как у меня его знали. Нам нужно поднять машину, прежде чем мы с ним... Можем с, с не ⁇ работать. А давай будем... А давай... как. Так.

я вообще не знаю. Нафига нам не знаю, Давайте закончим установку всех деталей. Глядя, у нас снова опустить машину. Куда нам взять подъемный? Я знаю, где. Где? Мы вот той... Мы дочь отца не можем снять просто. Упустить. Я его. нашел подъем, где. А где он? Вот. Вот этот подъемник не подходит. А, треба электрик. Вот такой? Да, типа. Так, опускайся. Как нам дочь упустить сей? Друзья, мы пока что поломаем. Колеса треба спрятать. <глаз> Зараз снимем колеса. Вот так. У, -у колеса, парашют. Так. Теперь нам нужен дрель. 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 Вот а, где ключ? -то. Так, сняли. Теперь он точные пружины. Как мы их снимем? Думаю, вот все же штуку. А нет, дрель. Так, заречный ключ. А, чем ключом опять? Боже, гаечный ключ в грудь Так, Внимаем. теперь что нам нужно? Установить пружины. Ага. Побегли к нашей тачилке. К нашей родной тачилке уже. Поколение, поколение, то что выдается. Поколение, поколение, поколение. Ну, короче, вы поняли. <къем> Теперь тумноз... э, Колеса. Тормоз... тормозные диски. Колеса. Да Нарешті, ну, сама, э, машинка будет крутиться. Хотя бы. Про светодиодные Установите фары. светодиодные фары. Под... Нет. Якісь світлодіодні, Як... Їх треба підниз. Підниз? Да. Які? Фари. Світодіодні. Да. Так. Тепер Фотографію. Фотографія. Фотографія однища це саме лучше. Я сфотографірував зуток. Так. Спустіть машину вниз. Спустил. Спустил. Улети так. Утилизировать автомобиль. Пошли утилизировать. Э, пошли, зажигалочку Где я? А где, где... моя зажигалка? <свист> У меня зажигалка пропала. Мне тоже. Можно просто тыквы А Как тебя убить? А может ей скинуть просто надо? А, да. Давай попробуй.

это просто... да резиновый болоток, ты чё? Что же может раздавить? Интересненько. Okay. Это где? Я думал это грузовый. Но это один из способов избавиться от улик. Теперь в нашу машину установлены все хорошие детали. Далее займемся внешним видом машины. Внешним. Так, сфотографировать так. куб. Сфотографировать куб. Вот. Какой куб? Я строю это. Куб. Так. Добавить так. переднюю решетку. А, а что за куб сфотографировать? Я не знаю. Давай, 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 давай. Ты. Так. Сфотографировать куб. Где куб? Вверху. Куб Я походу понял, какой куб. Где этот кубик? Где этот кубик? А -а -а. Кубик. Это не кубик. Это кубик веришь, что это? Нет, это не сделано. <свист> а я уже узнаю, что за кубик. А, -а, а, с бойцами его сфотографировали. Как бы сразу сказали. О, кубик готов. Так, добавить фары. У меня добавить фары. <свист> вот задание. Ай, блин, они туда попердел. Куда мне? И вообще-то не добавить фары, а добавить переднюю решетку. Таба переднюю решетку, фары. Ты уже переднюю решетку добавил? Да. М Куда мне пердеть? Где М мой автомобиль? Где мой айфон? На каком я еду? Я не знаю, как туда отойти. Какой я лох. Не знаю, где мое авто. Где мой автомобиль? Боже, как дойти до него. Друзья, мы до паузу пошли. Друзья, я нашел палец! Ладно, давайте уже перечеркнем эти фары. Да фига сюда так далеко перебежать тачку. Так, добавьте задние фары. Я что Мы же, мы же на все злобу. Вот. я хочу сказать на руку, но ладно будет. Добавьте подмазные... Тормозь... У нас нема тормозных полос. Коль, у нас нема тормозных полос. А до видео включено? Да, включено, но у нас нема тормозных полос. Вот э, разряд нашего вистеринка. У нас есть сетевая антенна, охлаждающая жидкость, банка флицаряной краской плоской упты. Я пока э, сетевую антенну прикреплю. Вот что у нас под капотом. Ничего. Там двигателя нет. У нас движка нет. А где сетевая антенна? Вообще есть задание? Добавьте сетевую антенну. Ну, действительно, я же хочу ее добавить. Дайте мне добавить сетевую антенну. Дайте мне добавить ее. Понятно. Ага. Да первый. Yes! Продумал до точки. Вы на должны. Так, установите спойлер. Я уже знаю, где спойлер находится у нас. Стерил. Стерил спойлер из контейнера. <laughs> а где да, спойлер? Вин, знаешь, да, лесенка. А, -а, а. Вин там. У контейнеру. На лесенку я открою контейнер. Там не буду. люб. Установите зеркала. За него войду, конечно. Лень было на поставке. <laughs> ну да. Эй, а куда он Заду. А, а Заду до задней фары. Сетевая пантана мне нужно установить. Где? Я куда-то рандомное место тыкну а как мне теперь ее прикрутить? Хорошо, работа мы закончим. Где сетевая антенна Она прикрепилась Восьми на, на Где сетевая антенна? Где, Где сетевая антенна? Сетевая антенна прикрепляется обычно. На крышу. А мана и не У Мана есть сетевая антенна. А я и уже испол. Сетевая антенна. Сетевая транспортная контейнер. Ура, я прицепил. Не знаю куда, до да, прицепил. А я в тебя А куда ты ей я... Ну, в рандомное место. Какое? <свист> Я сам не знаю. Я сюда. Нам нужно найти. Так, стоп. Я сети. Добавить номерные знаки. А -а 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 -а! Я же прикрутил давно ту сети в Да номерные знаки находят. Ну не точно все и тачке. Ну и точка должны быть. Мы пиздим номерные знаки в доче? Наче? Ну я не знаю, чем у него вообще они есть. У него нет. У нас на столе должны быть. Десь они должны тут быть. Где нормини? не знаю. Я ремень заберу. Да, кстати, он нам нужен для двери. Но я его давно не забирал. Лежал он здесь. Бесполезно. еще больше кого-то но... это похоже. А, вот они, блядь. Они вот тут находятся. Вот сюда. Вот тут. Мы забрали нормины. Где? Вот здесь? Вот здесь. Вот здесь. Прикольные номерные знаки. Похоже на кролика. А видео включено? Да. Сколько минут идет? Мы уже ой, по муса, мы сделаем. Я вы думаете, друзья, мы закончим всю часть сегодня? Думаю, да. Добавьте щетки. Отлично есть. Стелей. Что за Что за махинос? Куда э... тыкать на знаки вообще? А, так. Добавляем. Ще... Щетки. Куда ты номерный знак тыкнул? На сзади. Да? За... Где он для долбоебов? Да нет. я не знаю. Что ты поушка? Ааа, верховая шоу что В тебе, ah, а, тебе не их, по сути. Ты их не устанавливал, ты, чебупель. Сзади мне можно. Ты прикрутил Ты прикрутив? Ты <реклама> что? Причутил. О, прикрутил. Теперь мы не знаки. А что за добавьте щетки? Щетки, стекло мой, стекло это дворники называются, для, да. для, для тупых. Мы пошукаем. Э, друзья, машина почти полностью готова. Дело на нужно за заставить двигатель работать максимальной Машина почти полностью готова. Далее нам нужно заставить двигатель работать с максимальной производительностью. Но также придется одолжить стриттер трейса нашего соперника. В прошлый раз он победил нас в той гонке. Но мы будем смеяться последними. Ладно, друзья. Хорошо. Работа. Мы закончим этим. Друзья, на этом видео подходит к концу. Спасибо. Спасибо за просмотр.